Здравствуйте, курсанты! Продолжаем. И мы с вами на финише. Мы дошли до последнего пункта правил. Конечно, еще будут у нас еще уроки, но, значит, что касается гужевых повозок, что касается прогона животных, мы с вами помним наше первое занятие, что пастух или погонщик, да, он у нас, оказывается, является водителем. Помните удивление всех, когда они это узнали? Но тут еще надо говорить о требованиях к возрасту. Вот смотрите, что говорят правила. Управлять гужевой повозкой, санями, быть погонщиком вьючных верховых животных или стада при движении по дорогам разрешается лицам не моложе 14 лет. То есть мальчик, который управляет стадом до 14 лет, не имеет права этого делать, а вот старше 14 лет, да, уже, пожалуйста, может взять на себя ответственность за стадо или за управление повозкой. Управление, тут ключевое слово, с 14 лет. Значит, какие должны быть эти гужевые повозки? Смотрите, как они должны двигаться. Верховые, вьючные должны и повозки должны двигаться только в один ряд, возможно, правее. Да, то есть вот они сейчас переместятся вот сюда, вот и по крайнему правому краю, по крайнему правому краю проезжей части будут двигаться. Допускается движение по обочине, если это не создаст помех пешеходам. Вспоминаем про велосипедистов, да, и водителей мопедов, у них то же самое. Не имеем права мы двигаться по обочине, но тут допускается движение по обочине, не мешая пешеходам. То есть, если гужевая повозка двигается по краю, по обочине, да, и видит пешехода, она обязана его объехать. Не пешеход обязан вот уйти с обочины, а гужевая повозка или велосипедист, водитель мопеда обязан его объехать, не создать ему помехи. Хорошо. Опять же говорится в правилах про колонны. Мы знаем, у нас есть пешие колонны, у нас есть велосипедные, да, колонны, автомобильные колонны. Здесь говорится о колоннах, пункт 25.2, о колоннах гужевых повозок, саней, верховых, вьючных животных. Должны быть разделены на группы по 10 верховых и вьючных животных и по 5 повозок саней. Для чего? Понятно для чего. Для облегчения обгона. Расстояние между группами должно составлять 80-100 метров. То есть то же самое, мы это с вами уже проходили. Потому что у них скорость движения гораздо меньше, чем среднестатистический автомобиль. Дальше смотрим. Какое требование правил. Вот мы с вами тоже, повторяюсь, говорили, каждый пункт правил написан кровью, да, то есть не просто так он тут появился, что-то произошло такое, что вынудило этот пункт правил, чтобы его ввели в правила дорожного движения. Пункт 25.3 как раз из этой статьи. Водитель гужевой повозки, саней при выезде на дорогу с прилегающей территории или со второстепенной дороги в местах с ограниченной обзорностью должен вести животное под усы. Что это значит? Что должен контролировать животное, его никто не видит, чтобы оно не выскочило, да, чтобы точно не предотвратить ДТП. То есть, пожалуйста, обратите внимание, пункт 25.3. Дальше смотрим, следующий пункт. Животных по дороге следует перегонять, как правило, в светлое время суток. Нет у них световых приборов, кроме света, когда глаза отражаются, да, но этого мало. Нет у них катафот, как у велосипеда, светоотражающих, вот этих специальных, поэтому животных перегоняют в светлое время суток. Погонщики должны направлять животных как можно ближе к правому краю дороги. Опять вспоминается пункт правил, где говорится, что если есть другие возможности, да, допустим, рядом степная дорога, тогда не имеют права двигаться по проезжей части, по асфальтированной дороге, должны пользоваться той степной дорогой. Ну, как правило, конечно, так погонщики и делают. То есть, если есть возможность, если нет, по правому краю, не создавая помех.
Никто не имеет права перегораживать дорогу. Дорога – это место общего пользования. Дальше. При прогоне животных через железнодорожные пути. Посмотрите, как страшно, да, как опасно. Одно дело настроиться водителю автомобиля и преодолеть без остановки вот этот опасный участок дороги, либо управлять погонщику стадом. Вот пункт 25.5. При прогоне животных через железнодорожные пути стадо должно быть разделено на группы такой численности, чтобы с учетом количества погонщиков был обеспечен безопасный прогон каждой группы. То есть контролировать группу и проводить группами, да, вот это вот надо предусмотреть обязательно. Иначе поезд поедет, шлагбаум закроется, сработает светофор. Конечно же, животные не поймут, в чем дело, и не смогут сами самостоятельно вот справиться в этой ситуации. Тут надо это предусматривать погонщика. Дальше смотрим. Значит, водители гужевых повозок и саней, пункт 25.6, и скота запрещается оставлять на дороге животных без надзора, да, то есть животное, которое на проезжей части, на дороге будет самостоятельно там какие-то действия предпринимать, что-то куда-то двигаться, она будет создавать опасность, будет всем мешать, отвлекать. Что еще нельзя? Прогонять животных через железнодорожные пути и дороги вне специально отведенных мест. То есть по каким-то там накатанным дорогам, там, где нет железнодорожного переезда, вот в таких местах прогонять животных нельзя. А также в темное время суток и в условиях недостаточной видимости. Да? То есть пункт правил есть, что, как правило, в светлое время суток животных прогоняют, но в темное время суток сказано, что нельзя, двояко вот прописывается. Ну и пункт, про который я говорила, вести животных по дороге с асфальта и цементобетонным покрытием при наличии иных путей. То есть запрещено, нельзя пользоваться, если есть другие варианты. Значит, что мы запомнили? 14 лет, да, с 14 лет управлять, в том числе верхом на животном, на проезжей части находиться можно, до 14 лет нельзя. Вести животное под узцы, вот на таких опасных участках дороги, где надо обязательно им управлять. Ну и железнодорожный переезд, то же самое, надо будет перечитать вот эти пункты правил. Казалось бы, немного, но опять же обратите внимание, очень могут быть аварийные ситуации, потому что животное это животное, у него нет прав, оно не изучало правил, да, поэтому надо вот все в соответствии с вот этими требованиями понимать всю опасность. Если мы видим животное, ладно, это же домашнее животное, которое мы можем предсказать ее поведение, допустим, крупнорогатый скот, да, я понимаю скорость движения коровы, могу отличить корову от лошади, с какой скоростью она может очутиться на проезжей части, и понимаю особенности. Дикие животные, они еще менее предсказуемы, да, вот выбегал мне заяц в этом году под колеса, он сначала бежал, а потом вдоль обочины плавно и передумал, убежал в лес, то есть, ну, сообразил, что будет опасно, наверное, перебегать проезжую часть, поэтому все вот эти вот пункты правил написаны не зря, и водители должны их знать и соблюдать, ну и, соответственно, быть настороже.